Всем привет! Спасибо за ваши комментарии под видео про хлопки во впуск. Чувствуется, что люди разбираются в работе двигателя. Мои мысли по этому поводу. Смотрите, что мы изначально имеем. Метки ГРМ на месте, ремень не болтается, распредвалы целые, клапана не гнутые. Когда снял головки, для того, чтобы заменить прокладки клапана, все целые. Но при этом мы имеем то, что рокера выпавшие после того, как кто-то вмешался в систему, заменил ГРМ, что-то может еще заменили. Я думаю, что заводили этот двигатель с плака или с эфира. Почему? Потому что больше ничего не указывает на какую-то неисправность. Чтобы, допустим, был вал не в метке, так это да, могло быть. Но валы все в метке. Или, может быть, его переставили. То есть сначала поставили криво, завели, забулькало, посмотрели, переставили валы. Но опять же, если переставили бы валы, поставили бы на место рокера. А так они валялись. Поэтому мое предположение, то что заводили двигатель с эфира. Когда заводят двигатель с эфира, идет сильнейшая детонация. И двигатель пытается прокрутиться в другую сторону. И из-за этого рокера вполне могут выпасть. И может быть столкновение поршня с клапаном. Снял валы с головки. Головки отдал на шлифовку поверху, потому что пробито где-то под головкой прокладки. Главное выяснить причину, почему у нас булькало во впуск, почему у нас на впускном коллекторе прыгала пластинка, которую я ставил, почему были такие удары. Проблема вроде бы стала вырисовываться. Смотрите, вот это у нас головка, я ее положил, как она должна лежать именно, если по ходу движения она будет правая, со стороны пассажира. То есть это впускной коллектор, выпускной коллектор. У нас не было рокеров вот здесь на выпуске, вот здесь на выпуске. Это именно клапан выпускной, и это тоже клапан выпускной. То есть если все думают, что выпуск с этой стороны, значит это выпускной вал, это не так. На самом деле в этой головке сделаны завихрения и сделан клапан выпуск, и эти клапана, они у нас связаны с выпускным коллектором. Смотрите. И мы видим в канале этот клапан. То есть получается этот канал выпускной связан с этим клапаном и с этим клапаном. Это два клапана выпускных. И соответственно то же самое сверху у нас это идет выпуск, это идет выпуск. Эти два клапана это впускные будут, они связаны с этими двумя каналами. Так в чем вопрос? Проблема в том, что на этом клапане у нас рокер валялся. Рокер был целый, он просто валялся внизу. А на этом клапане рокер стоял. Но какой там был рокер? Обратите внимание, рокер был вот такой сломанный. То есть именно место, где он упирается в клапан, сломалось. И даже видно, что уже распредвал подчесал верхнюю головку, верхнюю часть заклепочки. Рокер должен был стоять вот так и нажимать на клапан, но учитывая, что рокер был сломан, соответственно на клапан он нажимать не мог. И поэтому у нас два выпускных клапана были закрыты. А что происходит, когда выпускные клапана закрыты? Воздух через клапана впускные, они работают, попадает, поршень воздух сжимает, и воздух сжатый должен выйти через выпуск. А выпускные клапана у нас закрыты, они не работают, и соответственно деваться ему некуда. Он через все максимальные щели стремится выйти через клапана. Как эти, так и впускные. Выпускные клапана мы не видим, да, там что все равно выходит, а через впускные мы отчетливо видим то, что прорывается какие-то удары на впускной коллектор. И когда я положил пластинку на впускной коллектор, мы видим, что именно в такт работы двигателя у нас поднимается пластинка. Что это значит? Это выхлопные газы, которые должны были идти на выпуск, выйти не могли, и они пробивали себе дорогу на впуск. Так, все собрано. Заменены под головой прокладки. Именно с одной стороны, с другой стороны. Стояли непонятно какой фирмы прокладки. Заменены гидрокомпенсаторы на новые. Заменены рокера по необходимости, которые надо. И заводим, смотрим. Мотор работает очень ровно. Сейчас в бачке не булькает. Все хорошо.
газы не прорываются, все замечательно. Конечно, это лишь мое предположение, что проблема с этим мотором была из-за заводки на быстром старте. Ну, не знаю, для меня это наиболее логичная причина. Если вы встречались с проблемами с моторами из-за заводки на быстром старте, напишите в комментариях. Потому что кто-то заводит регулярно на быстром старте и все хорошо, а для кого-то одна заводка и мотор уложен. Всем спасибо и удачи!